Тому що в нього довгі ноги, він переважує і в нього дуже маленькі крилля. В них сил не вистачає летіти. Некоторые породы птиц, вот как там пингвины, фламинго, там, и страусы, и все такие птицы, они не могут летать, потому что у них, у них другое тело, у них крылья не могут летать, у них перья, порода другая, потому что другой образ жизни. Птица всегда в воде и может летать. Но я думаю, ему природа дала, чтобы он не летал. Но он очень быстро бегает, именно когда бывает садятся на него люди, он очень быстро бегает. Бо страус не вміє літати, а лелека вміє. Я думаю, потому что все другие птицы, они обычно едят именно то, что там попадается, а то, что можно есть. Может, они даже и ребенка могут схватить и ударить, да и все такое. А вот именно эта порода птиц, она такого не сделает. А если самая добрая порода птиц? Бо он длинный нос, он детей хорошо хапает. Большие крылья, выдержит детей. Ну, потому что у него большой клюв. Можно туда взять детей, вот так вот взять. И у него большие крылышки, лапки тоже большие. И он хорошо летает. Это самая удобная птица, чтобы дети перелетали на этой птице. Тому що вони живуть у джунглях. В них найбільше кольорів зеленого і червоного. Бо дуже багато в джунглях червоних квітів. І так папугам легше ховатись в кущах квітів червоних і в зелених хащах. Папугаи самые разноцветные, бо они такие родились. Ну, потому что им природа дала, чтобы... Ну, вообще, попугаи приехали, то есть их привозят разные из Африки. И они такие, там жарко, то они такие, мне кажется, красивые, яркие. Потому что у них такие перья, порода такая, образ жизни такой. У всех пород птиц разные жизни. Например, там у попугаев они летают, их могут взять, там, кормить. Орлов не могут, они сами добывают еду. Попугаи красивые, они могут привлечь себе внимание. Він їсть шкідників, які їдять дерева. Він робить таку дирочку, і тоді він дзьобом витягує всіх черв'яків, там жуків. Петух – це будильник для людей, дятел – це будильник для лісних животних. Белок, зайцев, волков, медведей, других птиц, которые в лесу живут. У него носик такой остренький. А он так стучит целый день. А почему? Это значит, что он очень гнезда себе бьет. Он сильно делает гнезда. Потому что там разные насекомые, и он лечит дерево своим клювом. Такої пташки немає. Така пташка живе тільки у казках. Что это еще за птица такая? Не знаю. Нигде. Такой птицы нету. Может, птица Додо живет в Африке. Или, может, даже в Киеве. Птица Додо живет в Киеве.